Все, что происходит, происходит по воле Всевышнего. Не понимал людей, которые едут там в Африку там ставить колодцы. У нас в селах воды нет. В сложные годы вот насколько важно, чтобы техника, она была всегда в исправности, менее затратна. Профессию агронома люди обесценили в свое время. С верой в себя мы шли вперед. В жизни был такой год сложный, тоже зерно прорастало, но тогда четко работали элеваторы. Благодаря нашему новому комбайну Lowell у нас именно на следующий год, в 2024 году, мы будем сеять не проросшие. Мы видим, что прорастание происходит массовое по зарубежной селекции. Кто получит 3 класс, ну это золотое зерно будет. Все, что происходит, происходит по воле Всевышнего. Да? Вера во Всевышнего, вера в то, что будет все нормально. Мы сеем также по 400 тысяч гектар у нас посевных. Основные культуры: мягкая пшеница, твердая пшеница, подсолнечник, лен, чечевица. Вводим такие новые культуры, как нут, софлор. Мы все же видим определенную конкуренцию с российской пшеницей, мягкой пшеницей. И в этом плане стараемся идти на шаг вперед. А в чем именно? Это в уменьшении именно доли этой мягкой пшеницы и в увеличении именно более рентабельных культур. Я когда ездил, я видел наши села, я четко не понимал людей, которые едут там в Африку там ставить колодцы. Думаю, какие ребята колодцы? У нас в селах воды нет. Вы что, блин, нам надо скважины делать. Нам не надо для этого в Африку ехать. В этом вообще никакого смысла нет. Я, с своей стороны, стараюсь бить в 2 вещи. Это в свою семью. Я считаю, что это моя ответственность. Как я воспитаю своих детей и какую ценность потом эти дети могут дать дальше. И второе, это моя компания, то есть где я работаю, то есть мой бизнес, мое рабочее место, в конце концов, если у меня нет компании. Да? И вот в этом плане я видел, что Волжа – это очень классная, уникальная возможность улучшить положение дел в селах. Уникальная возможность. Я четко понимаю, что на это уйдет не 1 год, а может быть и не 1 десяток лет, да, я четко это понимаю. Это вот совершенно искренне, без популизма, это те мысли, с которыми я, ну, может, не ежедневно, ну, как минимум еженедельно, несколько раз в неделю я думаю перед тем, как уснуть, и думаю, когда проснусь. И в этом плане я сижу и смотрю на модель растениеводства бизнеса, и я понимаю, что с растениеводством одним я это не сделаю. Я четко понимаю. Почему? Потому что, тут просто простая математика. Растениеводство – это не такой маржинальный бизнес, который позволит выжимать, ну, маржинальный, конечно, есть маржа, но я имею в виду, который позволит инвестировать столько в села, такие большие деньги. А там нужны, чтобы, там миллиарды нужны. На сегодняшний день первое направление, которое мы берем для себя, очень важное направление – это молоко. Молочно-товарные фермы. У нас производство молока на сегодняшний день, мы с коровы получаем 32 литра. Средний показатель по стране 15 литров, чтобы вы понимали. То есть мы его в 2 раза превышаем. Мы часто думаем, что результат от наших усилий. Но это не так. Все, что тебе нужно сделать, это выдать свой максимум. Ты выдал свой максимум, и дальше полагаешься на Всевышнего. Ты отсекаешь себя от этого всего. Ты знаешь, что результат, он будет от Всевышнего. Ты не контролируешь результат. Все, что ты контролируешь, это свои действия. Ты должен создать все причины, вот максимально, которые ты можешь создать, ты должен все причины создать, и только потом надеяться на Всевышнего. То есть это не работает так, что ты надеешься на Всевышнего, ничего не делаешь, лежишь дома и говоришь, на все воля Аллаха, да, получится, да нет. Ты должен прийти, ты должен сперва задержать снег, потом ты должен закрыть влагу, потом ты должен уберечь эту влагу, ты должен бороться с сорняками, на правильную глубину посеять, ты должен правильный севооборот выбрать, то есть должен сделать все со своей стороны. И потом уже положиться на Всевышнего и сказать, что я со своей стороны сделал все, что мог, а Бог уже какой урожай по итогу всех этих усилий даст, такой даст.
Ну, 90%, 95 даже процентов я провел на государственной работе, в квазигосударственном секторе работал. В 2020 году я принял решение заниматься сельским хозяйством, а это решение пришло ко мне из интересного чувства, которое я не мог распознать долгое время, и потом понял, оказывается, я хотел внести какую-то лепту в развитие вот своего родового гнезда, своей, так сказать, малой родины, где жили мои предки, похоронены они. И вот сейчас я занимаюсь сельским хозяйством в своем родном селе. Занимаемся выращиванием сахарной свеклы, зерновых, животноводством занимаемся. В целом в нашем регионе, в нашем районе урожайность по зерновым была очень низкая, то есть там 1-2 центнера. Ну, то есть практически многие люди бросили это дело, даже не убирали. Кто скот пустил, кто там барановал. В орошаемом земледелии мы особо не пострадали. Конечно, с другими годами, в тот год мы получили около 40 тонн с гектара. Сложные годы вообще в сельском хозяйстве показывают, оказывается, насколько важно, чтобы техника, она была, во-первых, всегда в исправности, а во-вторых, она была менее затратная, то есть экономия там, топлива и так далее. И вот мы приобретали технику у Агромашхолдинга, и, естественно, это была отличная техника, она никогда нас еще не подводила. И вот мы удивляемся, вроде бы мощные трактора, но с таким очень умеренным расходом топлива. Green-Eco – это тепличный комплекс, высокотехнологичный по выращиванию салатов и пряных трав. И также питомник, садовый центр Лукоморье, который занимается выращиванием и продажей декоративных растений, которые будут высаживаться на объектах Казахстана. То есть это декоративные растения для озеленения и благоустройства территорий. Здесь мы можем выращивать порядка 30 сортов салатов и пряных трав. Также наш объем выращивания – это 60 тонн в месяц. Это порядка 400 тысяч пучков салатов в месяц. Несколько лет просто ломали голову, набивали шишки и искали хороших агрономов. Кадры не квалифицированные, к сожалению. Профессию агронома люди обесценили в свое время. Мы агрономов нашли только в России. Этот тепличный комплекс основал ландшафтный архитектор, израильтянин Роман Шнайдерман. 20 лет назад он приехал в Казахстан. И идея у него появилась в 2015 году создать этот комплекс. Он долго ездил по разным странам, выбирал технологии. То есть он мог приехать на выставку и купить готовую теплицу, но он, разобравшись в технологиях разных стран, то есть выбрал самое лучшее. То есть, допустим, в чем уникальны голландцы? Это тепличные комплексы. Да? То есть вот этот каркас, вся теплица – это голландская. Допустим, система ирригации – это израильская. Система зашторивания шведская, система компьютерная, которая контролирует весь микроклимат в теплице, датская. Да? То есть он собрал все самое лучшее с разных стран. Мы были пионерами на рынке, и поэтому было, конечно же, очень сложно пробиваться в сети. Было очень сложно находить сотрудников, приходилось обучать, то есть, допустим, агронома отправляли в несколько стран на обучение по выращиванию данной зелени. Очень много нюансов. И первое время, конечно, были убытки. Но сейчас мы полностью работаем на прибыль, уже во всех супермаркетах нас хорошо знают. И в чем еще была сложность? Люди знали только листовой салат Батавия. То есть обычный листовой, который всегда продавался на базаре. И то есть приучить, мы сразу посадили 24 сорта. И сразу приучить к потреблению зелени, конечно, тоже было нелегко. У нас было определенное видение, было очень нелегко, очень нелегко. Но было определенное видение, и мы знали, к чему мы хотим прийти. И поэтому, конечно, с верой в себя мы шли вперед, и сейчас, на сегодняшний день, мы добились того, то есть мы видим уже, да, вот этот горизонт, и мы знаем, что мы уже
четко и планомерно подходим к результату, который нам был необходим. Конечно же, это все начиналось с того, что мы поставили для себя задачу, во-первых, по тепличному комплексу Green Eco мы за здоровое население. То есть мы выращиваем и кормим Казахстан здоровой, экологически чистой зеленью. И также наш лозунг, девиз в садовом центре «Питомники» «Мы дарим миру красоту». А также мы несем ответственность, мы четко для себя определили, четко знаем, мы несем ответственность за качество жизни казахстанцев. В жизни был такой год сложный. Так, наверное, вот самый сложный был 1987 год, когда 40 дней шли дожди. У нас тогда в хозяйстве еще кроме этого животноводства сажали еще картофель. Картофель тогда студенты убирали, вилами выкапывали, тракторами автобусы, машины подтаскивали. Так, уборку кончили 26 октября. Так, тоже зерно прорастало, но тогда четко работали элеваторы. И тогда у каждого хозяйства был план по сдаче зерна. Мы не успевали зерно сюда привезти, тут уже у нас машины были. Не пугает то, что мы не уберем. Уберем мы этот хлеб, но с какими результатами мы этот получим? Хлеб-то можно собрать, но хочется, чтобы какая-то прибыль была. Эти затраты лягут на себестоимость. Значит, если мы завтра, наша себестоимость получится 80 тысяч, а мы продадим по 75 тысяч, то прибыли нету. Так? Если этот продадим, ну, или затраты будут одной тонны 65 тысяч, а продадим по 80, 15 тысяч остается. Вот на эти 15 тысяч, если у всех, ну, будем считать, что так, запасов нету у вас денег, вот вы продали, вот на эти деньги надо теперь прожить до следующего года, если не брать кредиты. А мы привыкли не брать кредиты. Самое сложное то, что вот эти дожди повлияют на качество зерна. Верил в свой коллектив, верил в то, что мы осилим это, и когда-то будет все прекрасно. На сегодняшний день я считаю, что у нас не так плохо. Вначале мы столкнулись с тем, что дефицит влаги был в почве, что мы не могли предположить, да, какие осадки будут летом, но мы со страхом риска мы посеялись там практически на грани увлажненности на 6-7 сантиметрах. И потом уже аграрии, мы, конечно же, многих вопросов, конечно, не коснулись, но проблем. Аграрии уже южных регионов столкнулись и с айгаком, и с саранчой, и засухой, да, и получается теперь четвертая проблема – это уже получается прорастание зерна. Ну, приходится принимать такие решения, которые мы никогда не принимали. Импровизируем на ходу, это однозначно, потому что сейчас мы раньше даже 18-19 влажность пшеницу не убирали. Мы ждали, распогодится, все нормально будет. Сушке вообще не подвергалась ни одна партия пшеницы, вот эти 4-5 лет последние. И когда мы видим сложившуюся ситуацию, ну, просто понимаем, что для нас рабочая влажность сейчас 22, 20 мы радуемся уже сейчас влажностью. Очередной удар осадков произошел 9 сентября. 9 сентября порядка 30 миллиметров выпало осадков. И теперь, буквально вчера проехал, пока видимых признаков прорастания нету айны, но скажу сразу, что ей очень тяжело. Погода – это один из факторов, ну, конечно, основной, наверное, в этом году. У нас очень каждодневно какие-то проблемы возникают. И я, наоборот, от этих проблем, наверное, получаю мотивацию больше. Вот реально. Я столько пережил уже с Карабулской опытной станции, с Карагандинской опытной станции. Эти вопросы, когда мы их решаем, ну, я честно говорю, мы становимся сильнее, однозначно. Я всегда с этим моментом, конечно же,
Ну, я всегда этим себя успокаиваю, что любая проблема, она всегда решение найдет. И я искренне верю, что даже если айна останется одна в нашем ассортименте сортов мягкой пшеницы, она нас выручит, как уже 2-3 года в засуху она нас выручала по экономике. Мы продавали семена, и даже 21 год засуха не поняли, что произошла засуха. Я думаю, в этот год она нас тоже выручит. Поэтому радует то, что порядка больше 1 миллиона гектаров у нас в Казахстане засеяно айной. Мы видим, что прорастание происходит, массовое прорастание по зарубежной селекции. Я думаю, что однозначно нужно развивать отечественное семеноводство и селекцию. И я искренне верю, что в этом только наше будущее.